В принципе, есть. если напомнить, что у нас работали на протяжении немножко больше года две э, сети. Первая была посвящена э, чисто услуги, прямой услуги местного управления, собственной услуги местного управления. Это управление жилищным фондом. Вторая была вторая рабочая группа, которая была создана и работала. Э, работала на делегированном полномочии местного управления, она была создана и работала в сфере э, здравоохранения. Поскольку после меня будут выступать два человека, которые вместе очень грубим, прошли весь этот путь, были вдохновителями и реализаторами всей той работы, я думаю, что никто лучше них и вас непосредственно не расскажет о тех результатах, которые все вы получили. Я действительно очень коротко остановлюсь на трех таких вопросах, которые, думаю, каждый для себя оставил с самого начала и тоже делал и ассоциация. Чем этот проект отличался от других проектов и э, в чем его сильные стороны, это первый вопрос, второй вопрос, что получила для себя ассоциация, какие продукты, э, какой, какой опыт э, остался и будет использован после того, как проект закончится. И буквально на нескольких словах остановлюсь о том, что мы будем делать дальше, какого как будущего этого проекта если говорить о сильных сторонах этого проекта, мы сразу же говорили о том, что э, действительно проект дает основу очень глубокого анализа э, услуг, которые предоставляются, и как анализа цифрового, то есть как анализа тех показателей, которые мы оценивали с вами, более того, мы не просто их оценивали, мы с вами еще разрабатывали так и э, анализа восприятие тех услуг, которые органы местного самоуправления предоставляют непосредственно населением городов. Я думаю, что именно вот этот второй компонент, больше того, хороший соединение, слияние двух компонентов э, и численного, показательного, и качественного, оценочного, как раз э, дало нам с вами возможность посмотреть на те услуги, которые мы представляем совершенно новыми глазами. Также хотела бы отметить, что э, большую роль э, в успешной реализации этих двух направлений, особенно второго, э, можно отдать, э, и она э, качественно была исполнена э, нашим исследовательским компонентом это команда молодых исследователей которые в принципе не будучи э, очень профессиональными не будучи профессионалами и практиками в этой сфере э, они помогли нам посмотреть на те услуги которые мы предоставляем э, немножко другими, другими глазами и э, именно через глаза, так бы сказать, исследовательского компонента мы посмотрели и прошли через изучение э, точки зрения получателей наших услуг, э, то есть населения э, наших городов на те услуги, которые мы предоставляем. Э, еще одним э, сильным, еще одной сильной стороной в этом проекте является то, что те результаты и те идеи, которые были в городах-участниках, они становились основой для так называемых лучших практик. И практических примеров э, реализации и решения тех или иных проектов, э, которые существуют в городах, если вы помните все наши дискуссии, то буквально каждый из практиков схватывал ту идею, которая была в другом городе. И именно Обсуждение таких идей выводило нас на, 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 на лучшие практики, которые потом внедрялись и использовались в других города. Если э, коротко остановиться на тех результатах и тех уходных докутках, которые получила ассоциация в, в результате этого проекта, э, то первым, наверное, самым важным э, стало то, что ассоциация начала серьезно работать над... Э, разработка системы независимой муниципальной статистики, которую, в принципе, в Украине никто не ведет. Мы знаем, что у нас есть статистическая отчетность, которая уже не стала государственным комитетом статистики. Но, к сожалению, та статистика, которая собирается в Госконсалте, она не дает возможности оценки качества услуг. Именно на... На, оцен... на, возможность оценки качества мы ориентировали Тему, которую мы будем создавать при ассоциации, эта работа уже началась. Она будет э -э, проводиться в 12 различных направлениях. Уже прошли заседания в ию, И первая базовая э -э, версия этих системно-статистических показателей будет представлена вам уже в конце э -э, июня месяца на э -э, муниципальном форуме, который в этом году не в произведен. Вторым важным направлением и результатом этого проекта для ассоциации стало создание аналитического центра для ассоциации, в котором сейчас работают четыре аналитика, которые ведут земельные вопросы, социальные вопросы, бюджетные вопросы и правовую сферу. И хочу вам сказать, что сейчас все те пропозиции, которые мы подаем ассоциации, которые мы подаем нашим законодателям в парламент и кабинет министров, мы действительно стараемся основывать на очень глубоком анализе и на практических комментариях специалистов. И последнее направление, которое я тоже хотела я уже немножко говорила об этом, но хочу также сказать, что благодаря этому проекту мы смогли усилить компонент наших лучших практик, потому что эту, эту деятельность ассоциации идет уже более 10 лет, у нас в базе более тысячи разных примеров. И благодаря этому проекту базу пополнили примеры из Первомайска. Вознесенского, Белгород-Днестровского. Поэтому я думаю, что именно этот проект дал возможность очень конкретных, с одной стороны, шагов, а с другой стороны, шагов, которые не просто родились как идеи, а которые, в основе которых лежал очень глубокий и предметный анализ. Буквально несколько слов о наших будущих планах. Я думаю, что сегодня все представители свое видение, свои результаты, свои, э, свои планы на, э, ну, кто-то будет на краткосрочных планах, кто-то о более долгих э, их реализации. Э, реализации. кому-то нужно будет э, большие финансовые влияния, хотя мы вас просили ориентироваться на, э, на то, что можно сделать с небольшими э, деньгами, э, на те изменения, которые возможны благодаря управленческие управленческой политики или принять эффективных управленческих решений. Ну, давайте посмотрим, что будет. А что бы я хотела сказать, это то, что мы немножко, нам удалось благодаря поддержке Норвежского МИДа немножко продлить в сроки этот проект и мы сможем сделать, как, как, ну, как делала японская ассоциация, и продолжить контракт, который есть на русской стороне. Мы сможем провести еще одну встречу, а, встречи э, спустя полгода после того, как закончится вот этот проект и как начнутся внедряться у вас в городах ваши планы. Мы посмотрим, что стало возможным, что, к сожалению, нет как вы живете дальше, какой новый опыт у вас появляется, то есть это работа кого-то меняет. Еще хотела бы вам сказать, что мы сейчас ищем возможности для того, чтобы запустить в рамках этого проекта программу мини и профинансировать реализацию некоторых проектов, которые вы нам предложите, Но для того, чтобы вы смогли подготовить эти проекты и предложить, и предложить их на рассмотрение вопрос, который будет создана в рамках нашего проекта. Мы бы хотели также предложить правам участникам проекта проведение обучения краткосрочного двух- или трехдневного обучающего семинара, именно посвященного вопросам подготовки проектной методологии и администрирования проекта, если, конечно, у вас будет это интерес. Значит, еще одно направление. И третье направление, о котором я хотела сказать, что в конце июня, в начале июля месяца в рамках нашего традиционного шестого муниципального форума, о котором я уже говорила, это такое заседание, которое проводится в уже более 13 лет, Приезжают городские головы и, и заместители, и делегированные городами люди из всей Украины, это около 300-400 городских голов. Мы планируем э, один день такого заседания посвятить э, школе для либо школе для мэров, которая будет посвящена вопросам качественного управления. То есть это система управления по качественному это опыт тех городов и тех практиков, которые, которые, живут в Украине. И, в принципе, также самого планируем представить опыт нашего проекта и других проектов, которые работают в этой сфере. Это, наверное, все, что я хотела вам сказать. Спасибо вам большое еще раз за то, что вы приехали. И действительно э, желаю вам удачных презентаций, еще более удачного внедрения этих планов, которые вы перед собой поставили. передаю слово своим коллегам. Валентина Беспоясная, модератор группы для